Дождь молится на крыше, под полом мышки смех. Меня никто не слышит, я слышу вся и всех. С молчащей колокольни плывет безмолвный звон, струится стих крамольный из сжатых уст, как стон. Звучащие провисли над миром провода, кипящие в них мысли ревут, как поезда. Окуренные ядом деревья бьют в набат, рыдают реки рядом, и рыбы в них вопят. Гудит земля, как бочка, вздыхают в ней гроба, и ветра оболочка скрипит, как кожа лба. Скулят белки и соли, трещит озонный щит, и ртом в подушку совесть вновь по ночам кричит.